У 7-летнего Адама Евлоева сегодня гости, а они, как правило, с пустыми руками не приходят. У подопечного клуба добрых людей 3 года назад обнаружили злокачественную опухоль глаза. Первые подозрения появились в детском саду. Воспитатель посоветовала родителям сводить мальчика к окулисту. После продолжительного лечения врачам пришлось удалить правый глаз. Мальчик носит протез, который нужно постоянно обрабатывать раствором, ведь иначе место удаленного глаза будет гноиться. Ну, делали бронхотерапию, химиотерапию делали. Каждые 3 месяца ездили в Москву. Но сейчас состояние лучше, намного лучше. Единственное, второй зараженный у него. Это у нас проблема. Они сказали, что сохранят глаз. Мы надеемся, что сохранят. Адаму запрещено ходить в школу, поэтому он лишен общения с ровесниками. Мальчик учится во 2 классе в центре дистанционного обучения, которое он посещает 3 раза в неделю. Мама Адама признается, прилежным учеником его не назовешь, но есть большие стремления к спорту, которые упираются в категорические врачебные ограничения. Скажи, как ты учишься в школе, какие у тебя учителя? Ася, Аза, А какие предметы ты учишь? Читать, математику, русский язык. Адам старается запомнить этот мир во всех его красках, ведь он понимает, что может и вовсе лишиться зрения. Единственный глаз мальчика заражен на 70%. На нем развиваются 2 опухоли. Теперь семья Евлоевых делает все, чтобы спасти левый глаз. Волонтеры из клуба добрых людей запустили акцию в поддержку детей, страдающих одним из самых тяжелых заболеваний на планете – раком. Добровольцы продают прохожим сладости. Это своеобразная символическая сделка, где покупатель платит за шоколад не привычные 30-60 рублей, а сколько пожелает. Побольше бы людей принимало участие, тогда вообще цены не было бы. Мы сами руководители Центра раннего развития детей. Мы видим этих деток, мы работаем с этими детками, поэтому мы считаем, что это наш долг принять участие, поэтому мы сегодня здесь. Все благотворители также могут оставить свои пожелания и слова поддержки детям и их родителям, которые столкнулись с этим сложным недугом. Эту акцию волонтеры проводят 2-й год подряд. В прошлом году на нескольких точках продажи шоколада удалось собрать около 300 тысяч рублей всего за 1 день. Средства были направлены на лечение 4 детей, больных раком, а также на подарки и развлекательные программы для них. Кроме того, волонтеры клуба преследуют информационную цель. В флаерах, которые раздают наши волонтеры, описаны основные симптомы, при наличии которых очень настоятельно рекомендуется родителям обратиться к специалисту. Пусть лучше это будет ложная тревога, чем внезапно выявленное онкологическое заболевание. Наследственная предрасположенность, воздействие радиации, вредная пища или плохая экология. Причина большинства опухолей у больных до сих пор остается невыявленной. Именно поэтому специалисты рекомендуют проводить регулярный медосмотр и обследование малышей. Ведь самая большая беда онкобольных – это поздняя диагностика. 75% людей узнает о своем недуге только на 3-й и 4-й стадии, когда лечение очень сложное, а порой и безрезультатное. Залина Могушкова, Рамзан Мирзоев, Новости 24.